Дорогие друзья, друзья, мы рады приветствовать вас на нашей славной Рубановской земле. Мы приветствуем всех участников автопробега во главе с главой Державной районной администрации Скобича Алексея Васильевича. Сегодняшний митинг посвящен 67-й 67, 67 годовщине освобождению от немецко-фашистских захватчиков. Торжественный митинг, посвященный Дню Победы, объявляется открытым. Слово переставляється, хлопці. Шановні діти, сьогодні ви стоїте тут э, почесній варті, символізуючи пам'ять нашого народу, Кто? наших дідів-прадедів, які, які героїчно. воювали з фашистами, здобули ту найважливішу перемогу в історії нашого народу, що дало можливість нам з вами зараз знаходитись тут, зараз дихати этим чистым, свежим воздухом жить в цьому прекрасному районі, прекрасному селі. Тому пам'ять Це найголовніше, що ми можемо зараз дати. їм. Цей автопробіг присвячений в першу чергу пам'яті загиблих нашим землякам. Ми пам'ятаємо це... і будемо пам'ятати. Всього найкраще. Не забувайте, свої корні – це найголовніше, свої традиції. Це все, що в нас є. Спасибо слово предоставляется ученикам средней школы номер 2. 9 мая для всех нас особенно посвященный парень. зависимо от возраста, убеждений и национальности. В этот день в радости, в зависимости от дела, в зависимости 18 днів і ночей тривала жорстока і сама масштабна подія подій доступ. Учасників в світі. Багато втрат було на наші сьогодні. В період з 1941 року по 1945 рік. 27 мільйонів людей захворіли. 1810 днів. За 一起开始，一 Через века, через года. Помните, о тех, кто уже не придет никогда. Помните, горле сдержите стоны, горькие стоны. Память и павших, будьте достойны, вечно достойны. Левым и песней и стоим стихами. Люди достойны. каждый секунду с каждым дыханием. Будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся. Помните, с какой ценой завоеванное счастье? Пожалуйста, помните. Песню свою отправляю полет, помните, О а тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили, Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, мерцающим звездам ведя корабли а погибших помните. Встречайте, лепет на весну, люди земли, убейте войну, Прокляните войну, люди земли, ничто пронесите.

Bye.